Уже через 2 дня, 1 сентября, несколько тысяч школьников пойдут на торжественные линейки. Но далеко не во всех школах Якутска обеспечена безопасность учащихся. Так, инфраструктурные и дорожные работы в новом микрорайоне могут изрядно помотать нервы учителям, родителям и детям. Репортаж Сусанны Рожиной. Остается буквально пару дней до 1 сентября, но, как мы видим, возле новой школы и детского сада дорожные работы до сих пор еще не завершены. С самого начала строительства новой большой школы на 550 мест в центре спального района Якутска вызывало опасения его жителей. Несовершенная транспортная схема может и вправду создать дорожный коллапс на 203-м. И родители, и руководство школы беспокоят в первую очередь безопасность детей. Я думаю, на сегодняшний день, конечно, негативно однозначно. Даже сложно подъехать к школе, к детсаду. Но я надеюсь, что до 1 сентября, хотя бы до понедельника, до 2 сентября эти работы закончатся. И наши дети уже пойдут по новому асфальту, по новым дорогам. И не будут обходить все эту тяжелую технику и спецтехнику, из которой всякое льется, там битум, бетон и прочий асфальт. Участок дороги, который прилегает к новой школе АИК ИГАТА, будет закрыт аж до 4 октября. Об этом уведомляет руководство ООО «РДР Групп», который ведет застройку многоквартирного жилого дома на 203-м микрорайоне. Перекрытие дороги связано с прокладкой инженерных сетей. В пятницу там у себя свою часть закроем, то есть у них там, они, оказывается, уже определили стоянки по классам, кто где будет собираться. Знаки уже все нашли, там перекрыто наглухо будет, доступ, к школе доступ будет. То есть они будут, у них же там несколько входов, то есть они будут с любого входа входить. Руководство школы, чтобы предотвратить транспортный коллапс, уже предупредило родителей, где лучше останавливаться. На начало учебы 2 сентября этот вопрос будет решен с нашей стороны уже в волевом порядке. То есть мы уже разместим начальные классы, родители будут парковаться чуть ближе. И схему расстановки мы сделаем. И перенесем вход, который здесь не получается без затора зайти, поэтому перенесем вход. То есть работа со стороны администрации школы ведется в этом направлении. Работа, конечно, ведется, но дело не только в парковочных местах, которые пытается обеспечить школа. Из-за затянувшихся дорожных работ узкие улочки всего жилого квартала перегружены автотранспортом. И это может стать прямой угрозой в первую очередь детям, спешащим в школу пешком или на велосипедах. Сусанна Рожина, Григорий Николаев, Илья Санамятников, Якутск.